Страшное происшествие произошло в Узбекистане. 18 детей отравились от сиропа индийской компании. Лабораторные исследования показали, что в составе препарата есть токсичное вещество этиленгликоль. Уже установлено, что пострадавшие принимали это лекарство дома в течение 2-7 дней 3-4 раза в день по 2 мл, что превышает стандартную дозу препарата для детей. Ведомство начало проверку сиропа и таблеток против кашля Doc-1 Max индийской компании. Продажа препарата приостановлена. Началось расследование данной ситуации, как и кем были переданы эти препараты. Остановка жизни произошла от острой почечной недостаточности. Неизвестно, сколько таких сиропов уже есть в домах покупателей и как донести до них информацию, прорабатывается вопрос. Это могла быть подделка препарата. Что вы думаете по этому поводу, напишите в комментариях.